чуланам поскребли, по сусекам помели, замесили, как смогли, колобок. Замесили, испекли, на окошко отнесли, только прыгнул колобок в бок. Покатился, побежал, словно в печке не лежал, и остался далеко дом. А в лесу везде тенек, а на тропочке пенек, он румяным своим лбом. Бом! Громко крикнул: «Ё-моё!» И сбежалось зверьё. Заяц, волк, лиса, барсук в ряд. Меж собою говорят, что красив и тяжел взгляд, а сожрать-то каждый рад, гад. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, неповадно, чтобы им впредь. Но пока воображал, косолапый прибежал и сожрал таки медведь, ведь. Долго бабка старика все ухватом по бокам, все кляла его почем прочь. По чуланам поскребли, по сусекам помели, да и спать себе легли. Я-то знаю, потому что все было на моих глазах. Я съел колобка. Вот, видите?